Всем привет! В общем, многие из вас, наверное, знают, что у меня не совсем обычный москвич. Необычный он тем, что он с вот таким вот мотором, в котором есть гидрокомпенсаторы. Вот. И после киевских гонок, попробую прикрепить куда-нибудь ссылку, на холодную начался стук гидриков. После прогрева он, конечно, проходил, но все равно неприятно. Он стоит около минуты-две, машина может работать со стучащими гидриками, а стучат они очень громко. Чуть дальше я покажу этот стук. Вот. И решил я провести эксперимент. Хоть на улице сегодня минус 10 или 15, не знаю, очень холодно. Вот. Хочу попробовать снять гидрики, почистить, смазать их заново, наполнить маслом. И проверить, пройдет стук или нет. Потому что на ютубе есть очень много видео, где люди так делают. Но они разделились на два лагеря. Одним это помогло, и они могут еще целый год, много времени, в общем, кататься на перебранных гидриках. А другим это не помогает, и через месяц идут покупать новые. Вот, поэтому мне стало интересно попробовать, почему нет. Вот. Покажу вам, как это будет. Сейчас покажу сначала, как они стучат. Клапанную крышку снял. Сейчас надо ослабить ремень. Открутить здесь. Один болтик тут, один снизу. Самое неудобное место. И можно будет откручивать бугеля распредвалов. Так вроде бы все чистенько. Вроде бы все неплохо. Продолжаем. Значит, второй вал тоже снял. Да, кстати, я не сказал. Все бугеля пронумерованы, перепутать их не получится. Распредвалы тоже перепутать не получится, поэтому тут как бы нечего переживать за это. Ну, в моем конкретном случае. Тем более я это уже делал неоднократно. Масло начинает вытекать, надо. Проверяем точно так же. Стоит мертво. Стоит. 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 Ну, так вроде бы все рабочие. Все держат давление, ни один не продавливается. Но при этом стук есть. Пока они не прокачаются. Поэтому все равно буду их доставать и мыть. Но, наверное, не в гараже, я думаю. Потому что тут зима, мороз. Ни один здравомыслящий человек в такую погоду в гараже не работает. Достать гидрики — это еще та задача. Я беру магнит обычный с колонки. И вот так вот раз. Все, есть контакт. Пассажир готов. И так все 16. Куда деваться? Леса.
Так вот, значит, притащил домой гидрики. Вот у меня два новых, они отличаются от этих. Вот видно разные. Не знаю, эти я, наверное, мыть не буду. Оставлю все-таки новые. Вот эти буду разбирать. Вот один уже разобрал. Сейчас покажу, как я это делаю. Ремень старый, ненужный. Вот так вот у него гидрик вставляю. Вот такая картина. И вот этой частью бью. До характерного. Так, теперь, значит, плунжер. Специально включил свет. У меня гидрики не такие, как у всех, не какие-то волшебные. У всех, то, что я смотрел видео, просто можно так вот взять и вытащить. Этот плунжер просто выдернуть сюда. Но у меня тут нужно поддевать отверточкой. Поэтому я взял вот отверточку и вот эту штуку надо поднять. Сам плунжер держит, значит, в принципе, рабочий гидрик. Но снять, почистить можно. Вот это, конечно, не самая приятная работа. Гидрики сняли быстро, разобрались. Вот это вот расковырять еще та задача. Наконец-то. Так, вот я победил. Этот стопорочек. Внутри вот видно шарик. Пружинка, корпус и вот еще одна штучка, которую надо разбирать. Вот это. Тут находится маленькая пружинка. Так вот тоже продевается. Вот это надо аккуратно, потому что эти пружинки терять нельзя. Вот внутри шарик. Вот маленькая пружинка. Вот это и все. Для мойки взял кисточку. Туда наливаю очиститель духовок. И внутрянку всю вымываю. Выливается вот грязная жижа. С этим делаю все то же самое. Все. Единственное, не мою пружинки. Не вижу смысла.
Погнали дальше. Я думаю, разница видна до мойки после. Итак, перемываем все. Собираем. Сейчас покажу, как я хочу их собрать. Сборка. Так. Чистый гидрик. Стакановую. Сборку надо начинать с вот этих мелочей. В этом колпачке пружинка. Сверху чистый вымытый шарик. Это все надо вставить вот в этот корпус. Можно макнуть в масло и пробовать вставить. Все, вот он вставился. Дальше пружинку не забывать. Этот стаканчик тоже уже отмытый. Макаю в масло и так сверху вставляю. Он никуда не продавится, потому что там клапан стоит. По шарику надо внутри вот этот шарик поджать, и тогда он вот замечательно вставляется. Прокачивать его отсюда, выгонять воздух пока мне нельзя, потому что я тогда не вставлю вот этот вот фиксатор, скажем так, назовем его так. Я его вставляю просто так вот. Сейчас уберу, чтобы видно было. Просто отверточкой на него надавливаю по кругу, придерживаю пальцами. Вот. Щелчки. Вот. Надо проверить, чтобы оно все четко сидело. Вот, все четко. Это надо отсюда убрать, еще надо воздух. Вот я опускаю в масло. Видно, не видно, не знаю, но я надавливаю зубочисткой на шарик и при этом опускаю вниз сам плунжер, поршенечек этот. И так несколько раз, пока не перестает идти воздух. Поршень все равно выходит из-за того, что он подпружиненный. Он все равно выходит на свое положение, там хоть как. И после этого он уже не надавливается. То есть вот я убираю. Вот отпускаю. Все. С этого момента он уже не сдавливается. Вот он как есть, так и есть. И теперь осталось его погрузить сюда. Он чвякнет, потому что воздуха много в этой колбе. Он внутри еще ходит. Вот видно. Его пальцами можно поддеть. Вот, теперь надо отсюда выгнать воздух. Я переворачиваю отверстием кверху. Движениями туда-сюда. Выгоняю воздух. Не знаю, может он и сам прокачается там в моторе. Скорее всего. Ну, я решил, что надо повыгонять его. На всякий случай. Пузыри идут. Уже маленькие идут. Главное, пузыри обратно не засасывать туда. Все, пузыри не идут. Плунжер на место. Я его туда вниз вдавливаю. Набираю в него масло и отставляю. Все.
На этом сборка гидрика закончена. Вот так я их перенес из дома в гараж. Все в масле. Сейчас буду ставить, пробовать. И теперь вот так вот каждый осторожненько. Не надо стараться, но я хочу попробовать отверстие в гидрике поставить к отверстию в канале. Ну, то есть в этом, в головке. Не знаю, конечно, даст это что-то или нет. Он все равно там крутится. Однозначно. Вот, все 16 бойцов на месте. Сейчас протираю. Ну и собираю все в обратном порядке. Так, валы поставил. ГРМ накинул. По затяжкам бугеля, крышки бугелей. Все я тянул 30 ньютон-метров. Это тянул просто маленькой трещоточкой. Вот эти болтики. А эти от руки. Тут резиночка должна прожиматься. Вот. Всегда после того, как я ложу ГРМ, первый раз мотор прокручиваю за храповик, ну в смысле за шкив. Просто посмотреть, чтобы нигде не накосячил. Потому что на этом моторе гнет клапана, если обрывает ремень. Вот. Потом запускаю стартером просто, без катушки, без этого самого, чтобы погоняло чуть-чуть. А потом уже ставлю провода и будет первый запуск. Ну, за шкив прокрутил. Все нормально, компрессия вроде бы есть. Ничего такого. Еще раз объясню, зачем я это делаю. Во-первых, проверить метки, чтобы все сошлись. А во-вторых, на всякий случай проверить, что как. Чтобы нигде ничего не задевало. Лишним оно не будет. Какой-то один еще закатит. На улице очень холодно, масло очень густое. Ну, посмотрим, как прогреется. Ну, давление масла есть. Все нормально. Гидрик периодически затихает. Наверное, прокачивается. Все, вот уже гидрик прокачался. Доброе морозное утро. Проверочка, значит. Зря были все мои труды или нет. Так, включаем зажигание. На улице дубак, аккумулятор севший, не знаю даже заведется она или нет. И затихли. Вот это уже радует. Ну что, в принципе, вы все видели. Гидрики постучали, как обычно, на холодную, там пару секунд, и все затихло. Больше, в принципе, стук не появлялся. Так что можно сказать, что эксперимент прошел удачно. Вот. Напишите в комментариях, кстати, интересно, занимались вы таким занятием или нет, и как помогло вам или нет. Может, все это зря вообще было, может, оно сейчас через пару тысяч километров опять начнет стучать. Вот. Очень интересно знать ваше мнение на эту тему.
Если есть какие-то вопросы, предложения по поводу того, чего можно снять для вас, с удовольствием попробую снять. Вот. Всем удачи, всем пока.